Если не можешь молиться словами, не раздирай одежды, голову пеплом не посыпай, а помолись как можешь, без слов, как деревья, трава и море, которые молятся тоже без слов. Слова беспомощны, обманчивы, неопределенны и ничего не определяют. В них разочарование, горькое заблуждение. Ты думал, что словом сможешь зло уничтожить. Ты думал, что словом высечешь воду из скал. Ты думал, что словом преобразишь человека. Не уничтожил, не высек, не преобразил. Так помолись без слов, как деревья, трава и море.